Почему кошки и собаки враждуют? Основная причина кроется в том, что у собак хорошо развит охотничий инстинкт. Кошки боятся собак и от страха шипят и убегают от них, тем самым провоцируя собак на погоню. Вторая причина – это непонимание. Например, виляние хвостом у кошек значит недовольство, а у собак – знак дружелюбия. Кстати, совсем не обязательно кошки и собаки враждуют. Если они выросли вместе, то они могут ладить и даже дружить.